Итак, друзья, хочу сказать вам, без комментариев. Кайф. Труба временная. В субботу приедут устанавливать стопроцентно камин. Сейчас просто пробный вариант. Как вы видите, через шланги, через насос. Насос качает. Вон там байпас есть. Вход и выход. Ощущения охуительные просто. Даже этот бардак, я уже не обращаю внимания на него. Ну вот это я имею в виду. В доме огонь — это кайф. Вот и все.